Да я знаю 100%, я ему дал. Сейчас я посмотрю. Сейчас надо разбирать. Какой ажиотаж. День. Поехали. Давай. Вот так вот в отделении внимания. Нет, это просто система. Вы уезжаете в отдел, да? Да. Правите, да? Просто тут там какие-то черти там начали копать. Показали нам видео, что там это самое, что это... Ну а здесь он, по всей видимости, как укрытие, блиндаж, бункер. Идет еще. Так, теперь давай раскручиваем опять. Ты можешь тут держать. Понарывали, позакрывали, поверхность очистили, дома построили, жили. Конечно. Останавливался зуд, у него не было ни окон, ни дверей. Вот это в него никак нельзя было попасть. Если не знали, где вход со стороны окопа, например. Понимаете? И, допустим, вот это уже сверху вырезали кто-то, да? это уже хозяин, который строил этот дом, видимо, он не мог туда попасть, не нашел этот люк. И бензорезом вырезал вот аккуратно. Там стоял пулемет, там были запасные стволы к оружию. Там боекомплект патронов где-то около 3000 штук патронов ленты. Их же ставилось не один, их ставилось вот так по фронту, может на километры фронта 3-4 колпака. И у каждого свой сектор обстрела, он обстреливал определенную часть. Ему не надо было захват большой делать. Он свой сектор там, допустим, 20-30 градусов захватывал, следующий захватывал второй. И перекрестным огнем они перекрестили. Или огнеметами выжигали. А вот уж ерунда такая, это задвигалось. Да? Это задвижка. Когда они не стреляли, начинался артобстрел, допустим, со стороны русских. Они закрывали это окошко. Когда артобстрел заканчивался, они открывали и начинали по наступающим частям вести огонь. Окошко тройное. Да, сказал. На 9 часов нема, ни Танюши нема, ни Деева. Они еще не все деньги пропили. Надо же было сказать, что Надо по чуть-чуть им давать, по чуть-чуть каждый день. Да? А там можно, в принципе, с той стороны зайти. Может, они там дрыхнут. А закрыты же. С той стороны. Надо говорить, что на утро Да там такая свора собак. тогда точно не выгонишь. Он и не использован был как по своему назначению, как бронеколпак. Это как было как бомбоубежище. От артобстрела и от бомбардировки. Если сверху еще 1,5 метра земли, это практически такая точка, где тебя вообще не достанет ни снаряд, ни бомба любого калибра. И швеллера, смотрите, это нереально. Это как, сколько это человек еще нанять надо, помимо него, чтобы... Ну, сначала была такая версия, что здесь находится танк. Ну, в принципе, весь город Новодружевка, это Лисичанского района, ну, говорили, что здесь находится танк во дворе одного из домов. Ну, эта легенда ходила очень давно. Сколько здесь живут люди, так эта легенда и ходила. Ну, и проверить ее как бы никто не мог. Потому что хозяин, который бывший этого дома, жил здесь, он из этого бронеколпака вход сделал, выложил кирпичом и использовал как подвал. Ну, одни ребята, которые местные жители, хотели раскопать этот бронеколпак, у них ничего не получилось. Потом они говорили, что это вроде бы танк, ну, здесь находится. Ну, мы посмотрели видео, не поверили этому и решили сами прийти сюда, все на месте, разобраться с этим делом. Конечно, с первого взгляда нельзя было определить, бронеколпак это или танк. Вид сверху напоминал вид танка Шерман, вид башни танка Шерман, потому что ни ствола, пушки не было видно, ничего. Ну, мы решили, взяли у хозяина разрешение, решили раскопать сначала с обоих сторон, ну, эту башню, чтобы убедиться на самом деле, что это за предмет, что собой представляет этот объект.
Мы нам наняли технику, приехал экскаватор, раскопал с двух сторон. И потом уже мы убедились, что никакой трансмиссии, ни ходовой части на этом бронеколпаке нет. Оказалось, что это не обыкновенный, а времен войны бронеколпак немецкого производства. Они устанавливались по линии фронта здесь. И когда здесь в 1943 году шли ожесточенные бои, проходила линия фронта. Занимала первая танковая армия немецкая. И по Донцу где-то на 1 километр фронта устанавливались 3-4 бронеколпака таких. Они были очень сильно укреплены, потому что башня была не сварная, а литая. И толщина бронеколпака передней брони была около 6 сантиметров, боковой брони 3 сантиметров, ну и потолок тоже 3 сантиметров. Практически взять этот бронеколпак не представлялось возможным. Единственный способ каким можно было уничтожить этот бронеколпак, или огнеметом, или большим количеством взрывчатых веществ подрывали саперы эти бронеколпаки. Они практически были неприступны. Ну и когда мы уже раскопали, мы уже нашли по интернету схемы, посмотрели этот колпак, все сходилось. Ну а перед этим в этом бронеколпаке был вырезан еще люк, потому что в него практически нельзя было попасть. По-моему, этот хозяин, который жил здесь и построил этот дом на этой территории, он вырезал бензорезом в этом бронеколпаке люк, чтобы проникнуть туда. Ну, может быть, там, конечно, были в то время боеприпасы и оружие. Ну, на данный момент этого здесь не оказалось, так как МЧС приезжала, проверяла. Этот колпак, вот, связались непосредственно с Киевом, и сотрудничая с Министерством обороны и непосредственно с музеем центральных вооруженных сил. Бункер, тут видно его боковая часть, и вот здесь колодец они находятся. А здесь, допустим, линия фронта проходила от 2 километров. Забыл военную форму, всю документацию, свои награды, парадный китель и, как можно сказать, восточный. Она шла по... Что-то еще порассказывать. Это А кто, Сережа? Старший лейтенант. Хорошо, все, давай. Мы сейчас хотим проверить прибором, здесь как бункер пройти прибором, и проверить еще двор. Да, у нас приборы есть, короче. Подошла? Вы сказали, чтобы не подходил, я передал. Что они там стоят за углом? Вы сейчас пишете, да? Танк в доме, что ли? Танк в доме, что ли? Да. Вперед. Вот, на. Что вход еще есть. Да, Это уже было. вот смотри, это ж не это вентиляционная труба, или это, куда мы тыкаем. Посмотреть. Надо было посмотреть, подожди. Сейчас сориентируемся. Потолок низкий, смотри какой. Сейчас. Это рельсы по бокам укрепленные стены. Да. Ну так мощно укрепленные вообще. Ага. Под трещиной. Вот, смотри, правильно. Спасибо. Вот, ага. Трещина. Подожди, надо бы там подкопаться, посмотреть. Может, труба уже здесь заканчивается. Подкопаться надо было. Вот здесь? Там должен быть щуп. Вот здесь, видишь, воздух. Ну да. Должен. Ну я что-то думал тогда, когда мы залазили, что у нас идет Всё, ниже. дальше ничего нет. Да. О. Что ты тут? Лопата. Лопата где? Машина. Надо было лопату сразу. Здесь это может металл. Это металл, это старый. Отрезь его. Надо было его почистить, конечно, чтобы потом проверить. Потом открыли дверь. Потом почистим. Да. Значит, там точно вот это вот.
труба Да, заканчивается, щуп по центру трубы, я По расчёт, центру, да? да. Да, все. Там Но дырка. все равно он же уперся куда-то. Ну он пошел дальше, да. Ну, он пошел уже в грунт, обычный грунт. Да. Ну все ясно тогда. Похоже, больше ничего. Еще единственное, что мы обследуем колодец. Фонарик опустим, посветим там, может там что есть еще. На дне. И все. Там, когда фонариком посветишь, будет хорошо видно. Ну что, тогда выходим, наверное. Да. Пошли пока наверх, а потом еще вернемся. Это от рельсы сигнал отражается. Нет, здесь еще лежит рельса, вот здесь. А там швеллер, помнишь? Швеллер, второй да, там швеллер? швеллер лежит, да. По бокам стоят швеллера укрепленные, да. Ну вот посмотри, вот здесь арматура. Это старая арматура, это ж, я думаю, это военная. Залитый бетон. Василий, смотри. А. Вот арматура, смотри, в бетоне. Ну это да, это же сюда, немецкая. Ну вот эта надстройка, это уже времен послевоенных, когда строился. Ну вот сверху еще лежит арматура ж такая же, как и эта. Ну может вот, немецкая. вон вверх. Вот эту стеночку, может, он там что-то в дом себе замуровал, пару пулеметов. А может, да, пару пулеметов замуровал. Может быть, но надо обчистить это все сюда или переставить в другой угол. Слышишь? И у нас стучит так глухо. А вон что-то... Там железяка. Что-то еще может Нет, быть. это кирпич. Валера, посвети сюда. Уточнить сигнал. Немножко помехи будет. Пробка. Ну здесь вот надо копнуть. Видишь, тут нет. Удлиненная. Видишь, вот так вот есть. А тут в стороне чуть-чуть, понимаешь? от Да, да, трубы. да. А это что, железяка тоже? Сторона. Посвети чуть-чуть на лицо, ну, так. Надо будет проверить. Да. Потом. Давай, техника сейчас придет. Да, я пошли встречу. тогда наверх. Смотри, это все. Можно было все Смотри, проверить. интересно там. Глянь, какой. Трещина такая. Ну так. Ты слышишь? А что это? Полметровая стена. Еще бетон, А еще ну, идет. посвети. Глянь. А ну посвети еще. И тут Еще вообще- посвети. Блин, чуть-чуть. Полметра? Ну вот на данный момент где-то, я вижу где-то 30 сантиметров. Силовой кабель тут еще что-то. Но еще идет туда бетон где-то, ну тоже сантиметров на 30. Там не техника. Это 60 сантиметров, наверное, техника. Пойдем, пойдем. Может, заложили? Сейчас мы не успеем, это надо время, хотя бы полчаса надо. Тут чисто, пока что. Не идет. Да, прокручивается. Раз, два, три. Чуть-чуть прошло, чуть-чуть. Может тут держать? Ну, самое большее орет это. Вот тут пошло, видишь? Да. Как дети в школу. Так, сейчас поддерживай.
Все, порядок. Угадал. Так, держи. Только не дергай. Да не дергай, да. Идем. Это было помимо. Да. Чтобы не было металла. И он помнит, ему рассказывал. Мне кажется, к этому задел. Правильно ты говоришь. Нет, это пока чисто. Пошли туда дальше. 4 или 6. Давай. Знаешь, двоечник. Нет, металла нет. Вот сюда пройдем. Небольшой, ну туда дальше. Это же сторона. Копали. Вы копали? Не мы копали. Предыдущие люди копали. Искали там. То же самое, что и там. Одинаково? Да. Ну, значит, это легенда. Ну там давай дальше пройдем туда еще. Переверни его. На себя, на метр. И тут есть металл. Большой? Так, переверни. Не видно. Переверни и туда на метр в сторону. А это кто приехал еще? Не знаю. Где? Ну, давай сейчас сам по-быстрому сейчас. Я вот пока не заметил. Там Т-34. 85. Что там? А это что, пришли свидетели тех боевых дней? Или что? Ага. А, журналисты? А, газета. Я думал, участники событий. Да ну. А потом корреспондент вас подписался. Еще это так отредактировал, что я вообще там забыл. Алло? Да. Ну все, я вас встречаю. Хорошо, через 5 минут я на кольце жду вас. Хорошо? Все, давайте сейчас. Уже забито все. Вот, просто упоры сделаны. Да я знаю, тут надо просто отбить. Давай. Теперь там поломается, смотри. Ну вытащи доску, вон доска. Они просто вложены. Да. Вась, еще где бить? Так, где гвозди? Вот тут где можно делать пространство. А я буду придерживать. Держишь? Давай туда. Теперь что за На тебе.
тогда туда заедем. А доехать туда откуда? Давай, сейчас. Вода?
Я был в горно-промышленной школе 48. И вот, значит, у нас был старший мастер Полстяной Николай Никифорович. Вот это он строил вот этот дом. В то время тут было только под фундамент выкопаны канавки и кое-какой материал. Наверное. И, значит, он взял учеников, группу учеников, они здесь работали. А я, еще там один товарищ, но сейчас он покойный, пошли посмотреть, что ж они делают. Вот пришли, вот этот бронеколпак, он тут и стоял. Но здесь только начали канаву под фундамент копать, тут лес такой был завезен, ну, БУ. А колпак был на поверхности? На поверхности был. Потом они рассказывали, что они как-то толкнули его сюда, подкапывали, и он сюда упал. Но он на поверхности вот так и стоял, кажется. Потому что я еще у него заглянул. Этот Полстяной построился, он уже здесь жил. Вот потом, я не знаю, какими он путями, что он оказался на шахте Привольнянка, работал председателем шахтного комитета профсоюза. И был у нее друг, шофером работал. Как же фамилия? Как я называл ее фамилия? С Привольной он. Черевань. Вот. И они поехали в Шипилово, ограбили магазин. Машина полуторка ГАЗ-АА была. Ограбили магазин, но милиция за ними гналась, они отстреливались, гранаты бросали, и, в общем, милиция их постреляла. И после этого, значит, жена продала, не знаю кому, и уехал. Вот такие. Отстреливались, наверное, тем оружием, которое... Не знаю, чем он. Нет, тут оружия никакого не было. Я когда заглянул, там ничего, пустое было. Не было оружия. Он был частично на поверхности, частично, да? Весь на поверхности Весь? был, да. Весь. А кто И, его закопал? а? Кто его закопал? Ну это когда строил он хату, и, по-видимому, он говорил-то еще тогда, что... Я вам скажу честно, я вот его раскапывал, я по грунту смотрю, что под колпак было сделано отверстие специально. Тут траншея к нему была. Была к нему траншея. Да. Вот это самое главное, когда траншея к нему подводила. Это И могла траншея идти примерно, ну так, неглубокая, не глубоко, да? сантиметров, ну до метра где-то, До вот метра, так, да? да. И как-то нашла, вот сейчас, он, вот там, что заходить, да, Да. он вот туда стоял. Это, по-видимому, его ковыряли, тут перековырнули уже, да. И А от кто не... вырезал вот эту крышку? Не знаю, это уже, да. И траншея была вот от того лаза, и вот так туда, метра полтора, и вот так, и потом еще вот так. И там дальше окоп еще был, понимаешь? Еще дальше окоп был, да? Ну вот траншея, он стоял сюда вот так, а траншея сюда так метр полтора, а потом вот так, метра два, и вот так, и там такая, ну, наподобие блиндажа, только наката не было. Но видно, что там блиндаж был. Это где-то вот там, за этим домиком. А пулемет был? Не было, ничего не было. Забрали. Не, ну он же был не закрытый, не так же, как Нет, сейчас. это открывалось туда-сюда, на Амбразура. амбразура, да. Не, вот именно кусок вырезанный, видите, бензорезом. Тоже кусок Ну это уже вырезано, наверное, при этом, когда он уже построился здесь. Потому что там так, ну вот такой вот, как вот дырка, вот такой люк был. И дверка была. Сзади, она есть там. Сейчас. Есть, да? Да, да. Ну вот. А кто вырезал это, как вырезал? Может быть, они хотели убрать его. Но кто его мог развернуть? Он весом 3 тонны, этот колпак. Его ковыряли, по-видимому. По-видимому, это подкопали и ковырнули. Вот он там вот где-то так стоял, по-моему. Это ковырнули. Видишь, он развернут немножко, потому что там люк был вот туда. Ясно. А что-то, таких же должно было быть много Кого? колпаков. Так колпаки тут были, но Была линия обороны. да.
Они вот там за кладбищем, там их много. Но там были не такие, там были просто где-то ну, с десятки металла, может больше, сваренные такие. Он когда прыгал уже, вода же разливалась. Где вы его нашли, Витьку? Танкист. Сам пришел. Он у нас работал. Ушел. Поработал на частника. Ну заехать. Ему зараза вот труба мешает, это ее снег. Славик, давай, трасса туда идет. Олег, давай показывай, где там как срабовать.
Один крюком. Сейчас. А на тягаче нету этих носов. Говорят, что больше нет. Снимаем, Витя звезда уже. Может быть, лом вынесет туда и уставить. Лом туда ставить, не надо. А тут вот так сюда. Да, туда, можно ставить лом. Знаешь, мне кажется, за крюк, чтобы его перевернуть. Лом, чтобы перевернуть его чуть-чуть. Давайте, чтобы перевернуть там где-то, да, ребят, Вася. Слышишь, там где-то его перевернуть. Какая натяжка делает? Пошел! Давай, Витя! Видел? Он расшатывает. Он пошел. Слышь, Александр, он пошел, чуть-чуть пошел, расшатывает, да. А если его за щель ставить, ты понял, через окно? Не, с той стороны, там решили. Он для ровного. Крыша, наверное, мощная, да? Как раз нормально. Да. Ага. Ну да, тут они уже его тянут. Ага. Да, давай, давай.
мелочуха такая. Надо брать в 2 раза больше, чем ты думаешь. Да ничего не крепится, он стоит просто. Просто стоит. Да ну чё не пошел, трос порвался, потому Давай, наверное. Ты тоже замерз, наверное, да? Да он длинный, слышишь? А как же по-другому? А второй сейчас конец сюда не залезет. Ну давай еще раз. Саша, выйди, ну и он нахер. А ну аж под низ. Вот самый низ. Пускай, пускай. Ну сейчас уходите, сейчас он по-другому. Коля, уходи оттуда, тебе не важно. А Саша? Ничего там нет. Отходи. Отойдите, сейчас он... Хорош! Шатается. Хорош! Слав, а ну спустись, возьми вот этот лом, попробуй себя, так, теплое, ломом возьмется или нет. Знаешь, ну можно сделать так, что
А? Продавщица собрала в ящичек. Так она отдаст, если Да, попросить. да.
Или обкапывать, берите 120-секундные танкраты, упор и бил, налаживайте его. Земля и вяжешь, я слышу. Не, ну заехали, он разворотили эту, слышишь, стойку еле въехал. Это сколько? Хорошо, Правильно, что- что мы. Не, Главное, так- чтобы я в кадр не попал. Ты же знаешь, я не фотогеничный. Однозначно. Как там, на что приклеили? На сахарницу, чтобы где-то сахар не воровать. Я думаю, это... Ровно стично. Это, так все. Погоны. Да не СМИ, это не переживай. А что? Боишься? Ты уже глухой, да ну? Люди цепляй, давай, за такую... На, она тебя сфотографирует, ты будешь герои Украины. Так, ныряй. Целикуй ты. Трезубец. Их свои ребята есть. Я полез. Лучше сам не трезубец. Вот, но он ныряет. На него все внимание. Прекращай! На него все внимание. Волк, ну прекратите. Пошел, парень, пошел. Да он же круг монтажный. Ну руку давать надо. Вот прямо над тобой, вон внизу, видишь? Руку давай. Иди помогай, давай. Голову тренировать. Все. Все, бать. Я тренировал. Бать, я с тобой не спорю. Я вижу, что ты мужик то, что Да он в надо. этом доте сидел 20 лет. Дурак! Он герой вообще. Да вот что есть. На, Михаил. Так, все, давай. Все. Не дай бог там ще что там найдет. Что делать?
Имитирует твой погон и мое Я ж не лицо. спрашиваю, зачем ты какие-то документы пишешь, правильно? А прямо там. А он хочет генералом. Хорошо, а тут себя чувствуешь. Да это будущий генерал. Неужели? Слава Богу. Если жена позволит. чё? Позволят, говорю. А жена? Чья жена? Все. Ну, Мы шутим, что господи. там в котомке? А тут кое-что. Ты засымала входы, оттуда выходы. Слушай, А, Положили на машину. мне помогли, не знаю. Кто пойдет? Да. Ладно. И это. Это же надо разобраться, где это на теме, важно.